На початку липня Чорнобильська АЕС отримала поліс страхування відповідальності перед третіми особами за ядерну шкоду, що може бути заподіяна їх життю, здоров'ю та майну. Наявність такого полісу є однією з необхідних умов отримання ліцензії на експлуатацію нового безпечного конфаймента і сховища відпрацьованого ядерного палива номер 2 про важливість документа та історію його отримання розповідає Віктор Кучинський, заступник начальника відділу стратегічного планування. Це потребує міжнародне України. Ми по моєму дев'яносто шостому році підписали Венську конвенцію по розміщенню ядерного ущерба. где обязались действительно покрывать ядерный ущерб, который возникнет в результате ядерных аварий для третьих лиц. То есть население ⁇ это население, там ущерб здоровью и ущерб имущества. Второе ⁇ это закон Украины по использованию ядерной энергии. Это, это вообще цивилизованный подход, когда действительно государство, которое эксплуатирует атомную энергетику, защитит населения и возместит ущерб, который возникнет. Это. И третий немаловажный аспект это э, страхование э, таких рисков. одно из условий получения лицензий на новые ядерные установки. но объект укрытия хоть и не ядерная установка, но деятельность на объекте укрытия будет лицензироваться. И вот одно из условий получения такой лицензии это необходимость страхования ядерных рисков этого объекта. І ліцензія на експлуатацію хаят 2 теж потребує в такого полісу. На страхування востання Чорнобильська АЕС отримала подібний поліс 7 років тому з 2013 по 2014 рік. Детальніше про причини розповідає Віктор Кучинський. В основном камнем предклонения был объект укрытия и риски ядерные радиационные риски, которые возникали во время его эксплуатации, поскольку это действительно объект с малопредсказуемым поведением был, и поэтому а получалось так, что мы страхуем в ядерном пуле Украина, у которого ограничены возможности по возмещению рисков есть допустимые возможности. И наш украинский ядерный пол перестраховывал наши риски у международного. И вот возникли вопросы у международного ядерного пола, поскольку они считали недостаточным уровень покрытия ущерба, который необходимо будет сделать во время каких-то аварий на наших объектах. Страховые платежи – это второй был камень преткновения – вы знаете, что мы предприятие, которое финансируется из государственного бюджета, и у нас есть определенные ограничения по э, страховым платежам. Размер страхового платежа устанавливает кабинет министров для нас, и он имеет определенные ограничения. Основными достижениями, которые произошли на, на площадке вот сейчас, это вот они э, зиждятся на двух э, этих моментах. Это первое то, что мы первый, второй, третий блок полностью освободили от ядерного топлива. И эти объекты хоть и остаются ядерными установками на этапе снятия с эксплуатации, но требования к этим установкам уже мягшие. К ним требования нормативно применяются как к установкам по обращению с радиоактивными отходами. И второй момент это завершение международного проекта по строительству НБК, что действительно существенно снизило ядерные радиационные риски этого объекта. И, понятно, и последствия возникновения самых сложных, самых серьезных аварий для населения окружающей среды, они минимизированы. Но заключение этого договора предшествовала огромнейшая работа предварительная. Она была проведена в 2019 году, были собраны значительные материалы по объекту укрыть, по вновь вводимым установка по обращению с РАО, материалы по снятию с эксплуатации, по состоянию нашей площадки в целом. Проведена международная инспекция из экспертов международных страховых компаний, в результате чего было оценены состояние наше и реальные риски, которые наши установки могут обеспечить. Інспекція експертів світової системи ядерних страхових пулів, про яку говорить пан Кучинський, пройшла на ЧЕС у листопаді 2019 року. Її завданням була оцінка ключових об'єктів ЧЕС обох сховищ відпрацьованого ядерного палива, НБК, комплексів споводження з радіоактивними відходами тощо та формування інженерного звіту стосовно ризиків страхування станції. Детальніше про інспекцію розповідає генеральний директор ядерного страхового пулу України Олександр Бабенко. Спочатку об'єкт оцінюється, оглядається, в цьому випадку це дуже складний технологічний промисловий об'єкт. Звичайно, ми проводимо інженерну оцінку ризиків. По-перше, звичайно, залізо, але залізо всюди в світі хороше. У нас теж основною причиною аварії і всіх негараздів, взагалі не тільки в ядерній галузі, є все ж таки людський фактор, тобто людська помилка, відношення людини і так далі. Тому перш за все звертається увага на культуру безпеки, на відношення працівників до безпеки, їх підготовку, процес підготовки, тренувань щоб були розроблені відповідні плани на такі невеличкі речі, які можуть призвести до якихось проблем? Це ж великий індустріальний об'єкт, який працює ну, наприклад. Десь вогнегазника може нема, чи може десь люк там якийсь, ну і так далі. і так далі. До того ж, наші інспектори представляють світову пулінгову систему, таких інспекторів у світі 20-30, які проводять огляд приблизно 400 ядерних установок в світі. І вони по всьому світу в тому числі збирають найкращі практики. и какие бачать какие-то недолики, и потом в ходе визита, в том числе и сюда, рекомендуют что-то принять какие-то заходы. В результате этой инспекции были выданы рекомендации. Шесть касалось ядерной радиационной безопасности и около десяти пожарной безопасности. По результатам этих рекомендаций отдел ведомства надзора разработал план мер, по их реализации. И я думаю, что это важно, уделить внимание этому плану, поскольку в будущие периоды страхования, возможно, Международный страховой пул и наш украинский будут с нас требовать каких-то отчетов и проверять правильность выполнения их рекомендаций. В этом. Я считаю, что это действительно достижение Чернобыльской атомной станции, это достижение нашего коллектива, наших высших руководителей, поскольку эксперты международные проводили личные интервьюирования наших руководителей. И если они остались довольны, значит наши высшие руководители соответствуют занимаемой должности. Полі страхування відповідальності перед третіми особами за ядерну шкоду Чорнобильська АЕС отримала на один рік. Розмір щорічного внеску на момент укладання договору склав 7 мільйонів гривень.